Что имеете право делать? Я только что обозначил, что у нас нету безопасности, которая обеспечена органами охраны правопорядка. Вот целево нет, на, нет. на акцию отправляют да. в безусловно, безусловно, безусловно. При установке, при установке куполов мы будем требовать, имеем это делать право, право по закону. И, когда если можно, второй вопрос. Вот я видел видео, и там ошибочно это бывает. У нас есть сейчас мы получим разрешение, что-то в таком духе. Насколько я знаю, в законодательной базе Украины уведомительная система на проведение акций. И вот у вас есть припись на что-то. А что нужно снести? Как это описано? Вот мы не видели, что там написано, что снести. Малую архитектурную форму, это не относится, купол и палатка не относятся к маху, потому что это регламентируется 21 статьей закона Украины про благоустройство населенных пунктов. Тогда что написано в этом документе и какое отношение благоустройство имеет к гражданскому обществу и регулированию гражданских процессов? Так факты, Інші документи, які були дії, вони будуть, дана належна правова оцінка, і, звичайно, ми будемо звертатися, крім міліції, де вже написані прокуратуру, а також до суду про компенсацію тих збитків, які були. Ще можу сказати, що така сама ситуація була з цьому. Ви знаєте, що було рішення суду, яке дозволяло проведення безпекової акції ще за часів Єрнуковича. І тому теж було пояснювалося комунальним службам, також міліціянтам, що вони перевищують свої повноваження. Ми бачимо, що на даний момент міліція взагалі не намагається виконувати, не дотримуватися норм закону. І тому треба буде їм показати. Якщо міліція перестає дотримуватися норм закону, а також державні служби, вони однозначно повинні бути усунути від своїх обов'язків. Доброго дня, учасники. І, слухачі по прес-конференції. До, до цього я Людмила Оліник, муніципальний кур'єр і медіа Майдан. До цього сказано, що ми тут чули, якщо ви знаєте, в неділю під час спалення наметів і палаток і, роз, і, і, і знищення барикад спадщини України духовної. Була подана заява до прокуратури міліції і до мера міста про початок безстрокової акції. І про це на переговорах, які взялися вести на переговори Андрій Хома і Володимир Савчук. Нам стало відомо при розслідуванні, що інформація була неправдиво подана Володимиром, тому що пан кличко. Під час переговорів взагалі з переговорчою групою, взагалі про те, що про намети якась мова була, що вони будуть стояти. Взагалі не було відомо, з ким велися переговори, як це Майдан про це дізнався. Розумієте, легітимності і поінформованості по учасників Майдану. Це нічого не було відомо. Що ви можете сказати з цього приводу, тому що мер міста сказав, що він нічого про це не знає і дозволу. на это не было, хотя но не потрібно, на это Я могу ответить на этот вопрос. Это мое предположение. Вы знаете, никто не идеален, да? И система муниципальной власти, ну, она досталась новому мэру в наследие отстала. Информированность внутри, как будет там информация, да? Вы знаете, есть такая статистика, сколько вообще чиновников в нашем государстве владеет компьютерной техникой к 8%. Надо ли дальше что-либо объяснять? Люди привыкли носить друг друга бумаги. Может быть, кто-то бумагу не донес. Но эта ситуация, в любом случае, это ситуация обращения, и мы ждем реакцию городского головы, и мы ждем реакцию КНДА на прошедшие события. И мы очень надеемся, что эта реакция последует безотлагательно, Потому что она нужна. Это касается как системы внутри муниципального органа, это касается как системы безопасности в городе, так и поведение неких силовых групп в центре города и препятствия журналистской деятельности. Мы хотим, чтобы на это отреагировал городской глава. А скажи, пожалуйста, а что сейчас с Максимом и Алексеем, которых побывали тогда на Майдане, где они сейчас находятся и какие их стан Максим, Максим, это я. Да, да. У меня вчера, у меня вчера было медицинское свидетельство, судебно-медицинская экспертиза, у меня а, сотрясение мозга средней тяжести и травма а, ноги. А, я достаточно хорошо подготовлен для того, чтобы не получать травмы, потому что я занимался единоборствами, вот, поэтому, несмотря на нанесенных 15-20 ударов, ну и, откровенно говоря, люди не очень подготовлены, но это они просто не умеют это делать, очевидно, любители. Вот, поэтому не хотелось бы встречаться с профессионалами, понимаете, вот. Но а, в силу того, что а, удары в основном наносились по голове, вот, это мое средство производства, потому что я пользуюсь головным мозгом для того, чтобы работать. Вот, возможно, эти люди не пользуются, поэтому они бьют в голову, да, возможно, потому что он, он, он им не нужен. Вот, а, ситуация в том, что, ну, к сожалению, да, там, вчера я провел в больнице до двух часов ночи, я сдал анализ. Я, кстати, сдал анализ на отсутствие в крови алкоголя, потому что об этом мне также предупредили. Вот поэтому обвинить меня в том, что я был пьян или там, в состоянии любого вида там, обвинения невозможно. Вот. Они осуществили, они нанесли мне ряд ударов по голове. Вот командовал вот этот человек, он зафиксирован на видео. Фотографии его есть, и мы его будем искать. Алексей Исаев пострадал очень сильно. Алексей действительно, во-первых, ему нанесли ряд ударов по корпусу, вот, и, и колено дает голову коленом, и у него сломана нога, у него перелом, по-моему, в обережной кости. Скажи, пожалуйста, а кто взагалі были эти люди? Они имели какие-то отношения к Киеву, Ну, у вас Знаешь, есть дома, а, мы, мы не знаем, кто были эти люди. Дело в том, что у нас нет фактов, устанавливающих принадлежность данной группы. Поэтому мы, как журналисты, не можем вам сказать, что эти люди пришли или кто-то послал, потому что это было бы спекуляцией. Мы не знаем, кто эти люди, но мы об этом точно узнаем, потому что сейчас мы проводим гражданское расследование. Как мы и сказали, мы не уверены в том, что расследование будет абсолютно справедливым, поэтому проводим гражданское расследование и в данный момент идентифицируем всех людей, которые были зафиксированы на видео, которые участвовали в противоправных действиях. Кстати, они были предупреждены в момент осуществления этих действий, что они осуществляют криминальный заложник. Я это говорил им непосредственно, я зафиксировал это также на видео. Скажите. Я говорил о том, что я журналист, я показывал свое журналистское удостоверение, но тем не менее они продолжали меня бить. Максим, скажите, а лишь тогда на Майдане была по сути милиция, да? Они просто стояли и смотрели, как все происходило? А, более того, представитель Генеральной прокуратуры, который прибыл по нашему вызову на место, он даже зафиксировал этот факт, факт бездействия милиции. То, с чего я начал, это большая проблема. Это проблема отсутствия безопасности в городе. А помните, мы на Майдане говорили, что возможно нам нужно выбирать милицию. Помните, как возникла самооборона? Потому что милиция не выполняла свои функции. Вы помните, когда тетушки бегали по городу, били витрины, били машины? И что делали простые люди? Когда ловили тетушню да, как бы и занимались безопасностью, милиция этим не занималась. Это была проблема. Возможно, сейчас нам нужна просто иная структура безопасности в городе. Возможно, именно на с Киева начнется изменение системы безопасности в муниципальной, городской, районной по всей стране. Yeah. <звы> День добрый, Александр Вестник, координатор третьей сотни самообороны Майдана. Вопрос в том, что вы говорите, что люди неопознанные, то есть надпись на футболках Надния вас еще не дает права их как-то относить к этой структуре. «Нарния» — это напомню, как группа людей, которая в свое время базировалась в КМД и занималась там просто мародерством. Спасибо, Спасибо. Отже, мы не можем на разительно Цих осіб сказати, що це Андрій, оце Василь, оце Іван, і е, нам дуже необхідна ваша допомога, щоб це зробити. Е, безперечно, футболки з написом «Нарнія» вони свідчать про багато, так? і відразу прослідковуються певні асоціації з верхніми поверхами цієї будівлі, де ми зараз з вами знаходимося, е, з якими вони пов'язані. Е, а також цих людей е, наші журналісти неодноразово бачили в приміщенні КМДА. І бачили вони і після того, коли всі були виселені люди з КМДА, і вони якимось чином чи то забезпечують охорону, чи, чи може вони прибирають КМДА, бо вони дуже люблять прибирати. Вони казали, цього ми не знаємо. Також цих людей ми бачили ще декількох з цих людей. Я особисто бачив, ще взимку під час. Спроби захоплення цієї будівлі, коли там, більше трьох там, чи трьох десятків людей намагалися сюди проникнути. У е, нас теж є цікави. Тобто е, зараз стоїть основне питання ідентифікувати, хто це. І подальші кроки, безперечно, ті люди, які винні завданні важких тілесних ушкоджень, вони мають понести покарання і відбути ув'язнення, безперечно, ті молодики, які е, намагалися, які нищили намети. Я думаю, що слова Максима Просолова є справедливими, треба вимагати кровних робіт для них.